Электрические камины Electrolux – достойная альтернатива классическим дровяным очагам. Энергоэффективные и безопасные технологии обеспечат тепло и уют в любом помещении. Запатентованная система эффекта пламени Real Fire Perfect на основе передовых LED-технологий создает эффект реалистичного, живого огня, на который можно смотреть бесконечно. А встроенный модуль со звуком потрескивания дров дополняет ощущение присутствия у настоящего камина. Разнообразие стилей, форм и моделей позволит подобрать камин, который украсит любое современное пространство. Серия настенных каминов Electrolux в тонком корпусе подойдет ценителям минимализма и стиля хай-тек. Безупречная форма и строгие цветовые решения – черный, белый и зеркальный – идеально сочетаются с интерьерами в любой гамме. Размеры настенных каминов варьируются от суперкомпактных 66 см для небольших помещений до ультрашироких 90 см. Все камины Electrolux легко и просто управляются при помощи пульта. Для ценителей современной классики разработана коллекция портальных очагов Electrolux с имитацией кирпичной кладки. Очаги встраиваются в специальную нишу в стене, либо в готовые декоративные порталы. Завораживающая глубина панорамной лицевой панели серии Sphere Plus позволит насладиться игрой пламени с любого ракурса. В коллекции представлены также ультрасовременные решения с плоской лицевой панелью. Дрова раскрашиваются вручную для создания эффекта настоящего дерева. Каждый очаг уникален. Элегантный классический очаг с матовым покрытием решетки и блеском натурального угля станет центром притяжения для ваших гостей и украсит любое помещение. Удовольствие быть дома с каминами Electrolux. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.